как паутина, где сплетены картины горящей мирной жизни. Должны они всем помогать и расчищать руины, взбираться на вершины, хоть на дне моря, отваги им не занимать. Воли, идти на поле боя, забыв о своей боли, преграды преодолевать опять. На зло стихии, спасатели России, находят в себе силы, спасать и учат выживать. Но пламя ярко дышит наши спины, страшно и жарко, но мы собираем силы, и на зло судьбе мы не роняли честь, да я приду в стране. Слышу и верю в чьей зоне шторм попал, земля вокруг руинах нам отступать нельзя. От потрясений силы и на зло судьбе мы не роняли честь, да я клянусь стране. Слышу и верю в чьей. Расписаны задачи за пазухой удачи, она ведь много значит в работе нашей боевой. Во власти у Фемиды, стирая камни плиты, не зная поражений, спасаем край родной. Вершители истории, не знающие боли, собой всегда прикрою, пройдут одной стеной. Пройдя дожди и грозы, предательство, угрозы, и спрятав свои слезы, ведут Россию за собой. Но пламя ярко дышит наши спины, страшно и жарко, но мы собираем силы и на зло судьбе мы не роняли честь, да я клянусь стране. Служу и верю в чьей, но шторм опал, земля вокруг руинах, нам отступать нельзя. От потрясений силы и на зло судьбе мы не роняли честь, да я клянусь стране. Служу и верю в чьей. Вновь пламя ярко дышит наши спины, страшно и жарко, но мы собираем силы и на зло судьбе мы не роняли честь, да я клянусь стране. Служу и верю в чьей. За шторм опал, земля вокруг руинах, нам отступать нельзя. Нам потрясили силы и на зло судьбе мы не роняли честь, да я клянусь стране. Служу и верю в чьей. Саламу алейкум, ва алейкум салам. Привет всем российским спасателям. Профессор ты или сотрудник ДВС? Бросай это все, вступай в МЧС. Среди пацанов всегда авторитет. Переходи в МЧС, мой тебе совет. Без Владимира Пучкова мы простая братва. Не бывает без рубахи, без рукава. Девчонки нас цепляют везде и всегда. Переходи к нам, если ты не джигурда. Чтобы я тушил один? Да никогда. Малышек сводят с ума мои рукава. Уважай наш конгломерат. Если есть рукав, значит ты наш брат. И всякая малышка тебе скажет да. Любой вопрос решает эти рукава. У тебя есть рукава, я скажу тебе да. Я скажу тебе да. Если рукавов нет, то и нет мой ответ. У меня есть рукава, и ты скажешь мне да. И ты скажешь мне да. Тебя сходят с ума мои рукава.
Начали сутки пробег полный рот, дизель цистерна, мозги и бёд. 131-й сломался опять, нету резерва, еби его мать. Холод на улице, в части мороз, что выходи, да дрочи на насос. Только сменились, за стол собрались, дали тревогу и мы понеслись. Мчимся на лысой резине, беда, только в гидрантах осталась вода. Хуй с ним, с морозом, ебись он конем, нам сейчас надо сражаться с огнем. Факел до неба и дыма клубы, просит ночкар у водилы воды. Если он в воду сейчас не подаст, в части появится свой пидорас. Кто-то в дыму из окошка орёт: прыгай, кричу, ведь сгоришь, идиот. Лучше сгореть, отвечает совсем, чем сигануть с этажа номер 7. В дымном подвале поймали бомжа, жопу решили засунуть в ствол. А нехуй жалеть эту, блять, господа. Причиной пожара стал он, как всегда. Бьемся с пожаром уже 2 часа. Сжался конец, как сосулька в трусах. Я же его, падлу, засунул в угли, так заорал, что мне ломом въебли. Кто-то орет в мегафон, командир, видно, на яйца свалился АИР. Хули орать, ведь понятно и так, словом, герой, с мегафоном дурак. Газовый рядом баллон ебанул, чуть не остался в огне караул. Эх, пронесло, общий вырвался вздох, теплое что-то стекало в сапог. Пламя потушено, все спасены, пусть горяча разнесли полстены. Нет ни стекла, будь-то хуем кто сдул. Дружно работает наш караул. Время к обеду и крепнет мороз, еле водила кабину заполз. Двигатель взвыл, разбежался народ, все остальное нас мало ебет. Сон опять врывается тревога и режет уши от прерывистого гула. Вас по-отечески отдав команды строго, перекрестил вас лет начальник караула. Грызаясь шинами в дорожную одежду, ваш красно-белый ЗИЛ уносится по встречке туда, где ждут вас потерявшие надежду. В объятиях пламени горячие, как в печке. И снова ты уходишь в дым, мгновенно твой комбез от пепла стал седым. Под треск спешишь на чей-то крик, ведь жизнь от смерти отделяет только миг. Под треск спешишь на чей-то крик, ведь жизнь от смерти отделяет только миг. Пускай служить стране давно уже не модно, но ты в спасатели пошел не ради денег, поскольку на зарплату разве что им можно купить на крышку гроба пластиковый веник. И как когда-то пели, обнажая нервы, презрев цензуры, кнут, Высоцкий или Галич, вот так всегда в огонь шагал одним из первых, душила Чернышов Евгений Николаевич. Попав в захват костлявых лап, у пеногенератора набора слаб.